Ще видатний англійський письменник Оскар Уайльд говорив: ціль людського життя самовираження проявити свою сутність у всій повноті, ось для чого ми живемо. Справді людина має використати всі свої можливості, якомога краще показати себе, але досить часто можна почути міркування з приводу того, що талант дається далеко не кожному. Та це хибна думка. Тож на телеканалі Сумар програма Мій вибір. І я її ведуча Марина Мовчан. Та красуня нашого наступного випуску Карина зробила свій правильний вибір. Добрий вечір, Здравствуйте. Я очень рада видеть тебе тебя у себя на передаче. Давай почнемо наше з тобою общение з маленького такого знакомства. Ты нам розкажеш немного о себе и также чем займаєшся. Мне 19 лет, сама из города Новомосковска. Я студентка экономического факультета ДНУ имени Олеся Гончара. А чем ты занимаешься в свободное время от учебы? Танцами. А какими именно танцами? В детстве я занималась народными танцами, а сейчас бальными. А почему ты выбрала именно в детстве народные танцы? Наверное, так сложно заниматься танцами. Народными, э, народными танцами очень сложно заниматься. Народные танцы, они несут свою культуру, свои традиции. И это больше всего меня к ним тянет. А почему еще и бальные танцы? Ты уже подросла и решила, что народные танцы, наверное, можно отставить и заняться бальными танцами. Почему бальными я танцами я начала заниматься после Венского бала. А почему ты решила посвятить себя танцам? В танце ты раскрываешься как личность. В танцах ты можешь показать свои эмоции, свои чувства. В танце танцами ты живешь. Ты говоришь, что занималась и бальными танцами, и народными танцами, а хотела бы попробовать себя каким-то другим направлениях. Да, я немного еще занималась контентом. Ты ранее упоминала нам, что занимаешься танцами и бальными, и также народными. А было тяжело переходить с народных танцев в бальные? Да, очень сложно. Ведь на родных танцах ты себя сдержишь не только эмоционально, но и физически. Не в плане движений, а в плане того, что ты должен правильно себя подать. А в бальных вот там идет больше как бы пластика. Ты весь такой мягкий, пушистый, нежный, можно даже так сказать. А что более всего тяжело давалось? Ты когда занималась бальными танцами, ты не хотела бы вернуться в народные танцы и оставить бальные уже? Не Нет, у меня не, не, не было такого желания. Я, наоборот, хочу развиваться в новом направлении, узнать что-то новое. А помимо детских выступлений народными танцами, выступала ли ты уже где-то именно в направлении бальных танцев? Да, я пошла на Венский бал, это было в Новомосковске, в феврале в 20.00 под фанфары, мы выходили, мы открывали бал. Это было очень прекрасно и замечательно. Спасибо Ольге, организаторам Венского бала, что они дарят такую сказку. Почувствовать себя принцессой и истинной леди. Да, действительно, Венский бал, он, он несет какую-то особенную атмосферу. А почему ты решила попробовать свои силы именно в Венском балу? Это очень меня заинтересовало. Просто хотелось побыть, как в сказке, золушкой маленькой, одеть белое платье, маленькую корону и танцевать с галантным кавалером. А тяжело было ли тренироваться? Тренировки достаточно тяжелые, мне кажется. Как сложно было? Вот первая тренировка была очень веселая, эмоциональная. Вот я ждала каждое воскресенье, чтобы пойти на тренировку, увидеться с ребятами, потанцевать. Ведь я год не занималась танцами, и мне нужно куда-то было энергию свою девать. А у тебя есть, кроме э, Венского бала, тоже как бы мечта твоя состоялась уже, да, сбылась, вернее. А есть ли у тебя еще какие-то танцевальные мечты? Танцевальные мечты? Ну, на данный момент развиваться в бальных танцах. Калиночка, я сейчас предлагаю нам сделать небольшую паузу и просмотреть сюжет, который приготовили мои коллеги. Хорошо, давайте. Героїня нашого випуску ніжна та тендітна красуня Карина Бабенко. В дитинстві дівчина була дуже веселою та енергійною. Карина над усе любить свого молодшого братика. Говорить, з таким маленьким янгулятком ніколи не буває сумно. До школи пішла в 2004 році. За час навчання зарекомендувала себе як старана і здібна учениця. В шкільному житті завжди була активною та ініціативною, відвідувала різні гуртки з Петриківського розпису. І сироплетіння, вишивання та навіть з бджільництва шостого класу. Кариночка почала займатися народними танцями та приймала участь у різних заходах. Закінчивши школу, поступила до Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара на економічний факультет, спеціальність фінанси та кредит. Але й там Карина не втрачала марно часу, брала активну участь в конкурсі міс і містер економічний факультет, де отримала звання міс грація та віцеміс економічний факультет 2016. Шістнадцять в студентській раді є представником в культмасовому комітеті, та це не всі досягнення талановитої красуні. Окрім цього, Кариночка з 2013 року почала займатися стріт-воркаутом, тим самим пропагандуючи здоровий спосіб життя. Будучи на чемпіонаті в місті Новомосковськ, здобула свою першу перемогу у вис на турніку. Зараз же дівчина відкрила для себе ще й бальні танці. В цьому році стала однією з дебютантів третього віденського балу в Новомосковську. Але всем своим достижениям Карина благодарна своей дружной родине, которая поддерживает ее во всех начинаниях. Так что желаем ей успехов и наснаги. А расскажи нам пожалуйста, Карин, о своем режиме тренировок. Много ли они занимают в твоей жизни танцы? Да, я каждый день занимаюсь с понедельника в по пятницу. Сначала я иду во дворец культуры в парке Шевченко, там занимаюсь, а потом бегу в студию танцевальную. То есть ты занимаешься в двух разных местах? Да. Много ли это занимает времени? Тебе 19 лет, у тебя учеба есть еще. Как бы нужно в больше давать силы в учебу. Как, оно, ты, как это все ты совмещаешь? В день, получается, по тренировка идет как 3-4 часа. Карина, а мне бы хотелось еще поинтересоваться, э, как придумывается хореографии. Пыталась ли ты сама как-то придумать свой танец или какие-то, может, там, э, па, э, что-то в этом роде? Ну, была ли у тебя самой какая-то инициатива? Или все идет как бы от тренера больше? В школе у нас такой был праздник, как День паспортов. Я сама поставила танцы и выступила. Все было отлично. То есть, мне кажется, в школе ты больше брала инициативу на себя, да, и была как-то организатором? Да, у нас был выпускной, и я ставила венский вальс нам. Калина, а есть ли у тебя какой-нибудь танцевальный кумир любимый, на которого ты смотришь или к которому подражаешь? Такого данного кумира у меня нет, но я хожу в танцевальную студию, там Максим и Катя, они учат нас бальными танцами. Это замечательные люди, замечательная пара, я очень благодарна, что хожу к ним в студию, и они сейчас являются для меня таким авторитетом большим. Если у тебя какие-нибудь планы, творческие планы на будущее, допустим, ты уже научилась танцевать, ты стала уверена в себе и посетить какие-то более масштабные шоу, либо танцевальные какие-то шоу, показать себя и выйти, можно сказать, в свет. Я бы хотела еще бы попасть куда-то на бал, потанцевать там и почувствовать себя аристократкой. Ух ты, это интересно. А на какое-то шоу попасть или на какие-то конкурсы, соревнования хотела бы в таком поучаствовать? Да, хотела, но для этого нужно еще больше развиваться, не останавливаться на месте и идти к своей мечте. Это верно сказано. А, Карина, но ну я знаю еще, ты занимаешься не только танцами, бальными и народными. Нам известно, что ты любишь занимаясь еще одним интересным видом спорта. Да, я занимаюсь стрит воркаут. Стрит-воркаут я начала заниматься с 10 класса. Мне привел мой парень. Это очень мне понравилось. Девочки там всегда спортивные, спортивные, подтянутые, красивые. Я хотела тоже себя в таком виде спорта проявить и тоже участвовать в разных соревнованиях. Вот ты остановилась на том слове «соревнования». Пробовала ли ты свои силы уже соревноваться с кем-то вот, в таком виде спорта, как стрит-воркаут? На Московске был чемпионат, и я решила там попробовать свои силы. Номинация была «Вис на турнике». Провисела примерно три минуты и получила свое первое место. Ничего себе! А что ты еще научилась такому? Ну, на лучшее самое в планке. В Днепропетровске я поставила именно свой рекорд. Я стояла на протяжении 9 минут. Ого! А какое было да, определенное время? Наверное, можно было или меньше, или больше, или только 9 минут? Нет, это свои рамки я такие поставила. Просто к... должна остаться одна самая сильная девочка. А чувствовалась ли какая-нибудь конкуренция? Все-таки есть девочки там постарше, которые больше умеют уже или больше достигли и чувствовалась ли у тебя какая-то с ними конкуренция? Конкуренция, конечно, чувствуется. И после шестой минуты ты уже стоишь, уже начинаешь нервничать. Но благодаря моим друзьям они меня всегда поддерживают и говорят, Карина, стой, ты молодец, ты выиграешь. И с каждой побед победой я стою все лучше и лучше. А как твои родители реагируют на то, что помимо танцев ты еще начала заниматься стрит-воркаутом? Это все-таки более как не женский вид спорта. В этом они тоже меня вполне поддерживают, особенно когда я домой привожу медальку за первое место. Папа с мамой очень радуется, и все супер. Криночка, я хочу сказать, что наша передача, к сожалению, подходит к концу. И что бы ты могла пожелать начинающим танцорам или тем людям, которые только-только начинают чем-то заниматься? Я желаю нашим зрителям и начинающим танцорам всегда идти в своей мечте добиваться свои цели. Если у вас ничего не получается, это не означает, что нужно сдаться и ничего не делать. Если на 101 раз не получится, на 102 обязательно получится. О, Карина, хорошо ты посоветовала нашим зрителям и даже тем, кто, которые только начинают что-то добиваться в жизни. А я хочу тебе сказать большое спасибо, что пришла на передачу, рассказала нам о себе и желаю тебе во всем удачи. Спасибо большое. Кожного дня, хвилини та щосекунди ми стоїмо перед вибором, прокручуючи у голові можливі наслідки того чи іншого варіанта. Чи буде це рішення правильним, покаже лише саме життя. Кожен з нас повинен думати, сумніватись, радитись, і в кінці кінців буде змушений зробити свій вибір, хоч яким би важким він не був. До всього потрібно ставитись з відповідальністю і дотримуючись цього правила, ми вже будемо готові до цього вибору. На цьому наша програма завершується з вами. Була Марина Мовчан. До скорих зустрічей на телеканалі Сама.